Зима ожидаемая, техника у нас практически готова. Мы заканчиваем, закончили практически подготовку к зиме. Завезли порядка тысяч кубов песка. Значит, по плану у нас 8 700. Это для посыпки тротуаров и внутриквартальных дорог. Значит, сегодня переоборудуются уже машины пескоразбрасыватели. Были сняты бочки, поставлены пескоразбрасыватели. То есть, мы уже готовы ждать снег. Также, как вы видели, мы сегодня заканчиваем отвалы, значит, которые будут цепляться на тракторную технику. У нас порядка 16 единиц тракторов МТЗ-82, которые будут оборудованы щетками и отвалами. Они тоже готовы к зиме. Мы их тоже подготовили.